ноют под вечер усталые кости. Смотришь назад, и не видно низги. Мы начинали не с кухонь московских, с тундры скорее и чахлой тайги. Для заснеженной лесосейки горькую брагу пригубив едва, песни гнусавили бывшие зэки, переиначивая слова. Каждый поющий из разного теста, возраст другой, и кликуха, и срок, значит, строку изначального текста каждый исправить по-своему мог. Там не бывало подзвучки гитарной, климат не тот, и закуска не та. Но подпевали припев благодарно матом измученные уста, и вспоминая, и возвращаясь к навязчивой теме тех позабытых и проклятых лет, должен делить соавторство с теми, кто еще есть и кого уже нет.